Всем привет, ребята! Это новая часть жизни деревни Малиновки. Так, ой, сейчас 2 кредита мне нужно взять на 1 миллион. Ребята, вот знаете что? Я очень обрадован, что вы набрали 415 или 4. Ну вот, короче, сейчас продадим всю технику. Так. Это за 80 там. Так. Ну вот мы удаляем. Ну как удаляем? Продаем кредит. Вот 3000 у меня. Так, 3000. Сейчас купим Дон Россельмаш. Жарко Россельмаш. Так, Россельмаш, да. Да. Сейчас поем. Такой у нас Дон Россельмаш. Такой Дон Россельмаш. Сейчас поем на заказ. Поедем мы на заказ. Так, поедем мы на заказ. Какой хороший день. Какой хороший день. Песенка моя. Я уже запомнил путь здесь. Фух. Ребята, я вот вам хочу сказать, типа, что... Почему я так редко снимаю видео? Я под Новый год снял видео. под Новый год. И, короче, она набрала, ой, столько много просмотров. Для меня 415 или сколько там вообще, для меня это очень много. Пожалуйста, ребят, можно собрать 1000 просмотров? Можно 1000 просмотров? И, например, хотя бы 90 лайков или 10 лайков хотя бы просто. Ой, каких 10? 90 или 100 лайков. Пожалуйста, я стараюсь для вас. У меня потому что программа виснет, и у меня пропадает запись, и так короткая. А я не хочу, чтобы короткое было. Я не ищу путей таких. Я не ищу таких путей. Я хочу снимать. Я хочу снимать так долго, чтобы вам понравилось. И специально скачал рабочую сборку. Ну, сейчас я поеду на заказ. Ой, наринай. На моем Т-150, а по капотам сотни коней. Их турбины ноздрями свистят, и больше кручаешь с монет. Мой зверь сталь гараж, ему болото, грязь нипочем. Я не в погоду выйду с рта.
Та-та-та-та-та-та-та. Ой. Выходи, тракторист, комбайнер и шофер. Огромным, как банный лист. Та-та-та-та-та-та-та. Далеко от больших городов, там, где нет дорогих путьков, как покупать своих МТЗ, потом нигде не проехать. На моем Т-150, а под капотом сотни коней, их турбины ноздрям свистят, и больше сотни коней. Так, он вырос? Скажите, что он вырос. Он не вырос. Зачем меня тогда вызывали-то? Господи. А здесь что-нибудь хоть выросло? Здесь вообще что-то... Такой у меня дом, короче. Это ФС-20. Я потом в конце, наверное, видео покажу, как скачать эту сборку. Ой, господи. Я походу сюда. Так, это бассейн. Блин, куда мне ехать тогда, если это? Водосортора. Да. Так. Купить. Блин, вот сейчас, наверное, буду лагать на 4-м поле очень сильно, наверное. Ладно, все, не будем вот это вот. Крутой Россельмаш. Он мне очень нравится, он такой новенький, красивенький. Я не погоду в водосортора. Дон Россельмаш. Корова что-то стоит. Нет, здесь вакансия. Вот это хоть нормально будет или нет? Сейчас, подождите. Так. А куда мне, в принципе-то, ехать? На первое поле что сеять? На первое, наверное. Ой, культивировать или бронить, наверное. Так. Окей, Ого, какой у нас кировец? Кстати, я этот кировец купил, чтобы... Помните тот комментарий вот этого красного кировца? Я хочу, чтобы он заметил и написал комментарий. Я только на нем буду сеять, а вот барановать сейчас я буду. Так.
этот. Плюс этот. И броновалка. На моем Т-150. Капотом сотни коней. Их турбины ноздрями свистят. И больше сотни коней. Ой, этим ты же... У меня же слов больше нет к этим МТЗ тупорым. Не, ну не обзываем ТЗшников. Простите, просто я уже задолбался вот здесь вот эти каменные машины здесь. Вот Шашига едет. Так, завернуть так. А вот ничего. На моем Т-150. На моем Т-150. А под капотом сотни коней. Их турбины ноздрями свистят. И больше сотни коней. И они в погоду выйдут с утра. Так. Так, пока работника найму. Вот, пусть едет. Что мне с тобой уже делать, а? Что мне с тобой можешь делать, а? Что сделать? Опрыскиватель. Что с тобой сделать? Я помню, что сделать. Парновальчика тоже пустим так вот. Ой, не туда, не туда. Так. Так, я где? Я вот здесь вот. Блин, а что, может быть побольше, чем... Ну, я не знаю, просто побольше, чем... Может быть, просто... КПС. Давайте попробуем это вот. Да нет, культивирую. Давайте проверим сейчас, знаешь, что? Сейчас проверим. Ну вот, наконец-то что-нибудь подлиннее. Ха-ха-ха. Сейчас вот этот... Отфигарю вот это вот.
Это у нас К7, как я знаю. К7, К7, К7. Сыночка, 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 Диночка. Все, что ли? Кстати, да. Меня хорошо слышно, да? Опа. О, кстати, у меня нет колес, но можно целиться нормально наконец-то. На моем Т-150 я сел на свой К700. Та-та-та-та. Опа, подождите-ка. Так сделаю. Что такое-то?
А я потом подкультивирую. Ой. Опа. И опа. Так, все, прицепилось. Не на ту кнопку нажал. Нифига себе, все покультивировал. Что ж мне тебе потом дать? Трактор. Давайте что ли на Кировце, наверное? Тогда смотри. Так, ты мне здесь культивируй, а не закончил работу. Смотри, сейчас ему надо вот так вот в поле надо. Хопля. Ну все, поехал. Надеюсь, справится. А мы пока купим К-701. Ребятка, К-701. Ребятки, К-701. Боже. Что же можно ожидать от этой силы? Кого-херовец. Ух, какой красавчик. Какой красавчик. Так, уже сцепление какое-то там. Для него надо большая семка, вы знали? Прям такая, наверное, чекая. Все идет, да? Запись идет. Знаете, что надо удалить пару... Ну как удалить? Продать пару тракторов, наверное. Это что? Ну не удалим. Что это? КПС. Давай. О, как раз удалим КПС. Чего? Плюс 20...
200 тысяч, я всего лишь там уда вот эту продал и все. Ладно, давайте сразу выберем вот это. На крысенцоте я вам лечу на YouTube. Я вам на YouTube лечу и ролик принесу. Кстати, с наступающим Рождеством. Специально хотел снять прям под Рождество. Ой, я думаю, будет сложно. Так, выживаем сцепление, едем. Сюда вот. Сразу сюда прыгнем надо. Все. Господи, какая широкая селка. Ну что ты застрял в двух соснах, что ли? Опа. Господи, какой здесь помощник тупорылый. Сейчас ему слепому котенку покажу, куда надо. Господи, еще эта ночь поганая. Что, надеюсь, справишься? Ну потому что у меня двойные деньги начали использоваться. И вот. Поехали, что ли? Ой. Смотреть, выросли
Посмотрим, давай, что там выросло-то. Так, посмотрим, что там выросло. Так. Так. А что, нельзя вот так уже? Нет, нельзя. А жаль. Нифига себе, они как киберспортсмены. Жрут деньги. Это опять там в двух соснах потерялся. Ой, спасибо, без ваших и помощников там, они даже не будут скультивировать нормально. Ой, господи, я просто оставлю это бесполезное существо. Да, ну это культивирует так нормально тоже. Ну, смотрим вообще, как он будет себя вести. Что сделать? Может, все уже созрел? Нифига себе, сколько уже прокультивировал. Так, парнишка, куда тебя отправить? Куда ж тебя отправить? Куда ж тебя отправить? А я, кажется, понял. Господи, что они так меня жрут так много? Это не нормально же или нормально?
Для Дона есть жатка. Жатка для Дона. Дон. А у меня как... Подожди, какой Дон? Дон 1500 А. А у меня, наверное, 1500 Б. Посмотрим. Россельмаш. Да, у меня это вот на... Вот это вот. Ну, давай. Давай его купим. Так. И жатки. Вот это вот жатку. Вот, ПСП 10. Берем, покупаем. Ой-ой-ой. Ладно, ребята, в следующем видео, наверное, будет... Наверное, в следующем видео будет... Короче, до свидания.